Привет, друзья! Сегодня я хочу показать, как можно исправить ситуацию со скрипом кровати. Покажу на примере IKEA с подъемным механизмом. Поднимаем кровать и смотрим. Есть вот такие вот стыки, точнее держатели, которые удерживают саму кровать, чтобы она не провалилась. И на каждой, если вы обратите внимание, есть потертости, стертая краска до металла. Это как раз таки соприкосновение на кровати и вот этих вот держателей. Там идет как раз такие стирания. Что я делаю для этого? Беру обычный бумажный скотч и проклеиваю каждый держатель этим скотчем в тех местах, где как раз таки видны потертости. Проклеиваю обычно я в 2 слоя, этого хватает на полгода как минимум. Потом это, естественно, будет все стираться, и нужно будет просто отклеить и приклеить новые. Таким образом, я проклеила все металлические крепежи. У меня их 7 штук, полностью по кругу. Опускаем кровать и наслаждаемся тем, что кровать как минимум полгода не скрипит. Спасибо за просмотр. Если вам нравятся такие видео и в таком формате, они быстрые достаточно, но достаточно познавательные, то пишите обязательно в комментариях, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь и не забывайте нажать на колокольчик, чтобы не пропустить что-то интересное и новое.